Hey baby, won't you look my way? I can be your new addiction. Hey baby, what you gotta say? All you're giving me is fiction. I'm a sorry sucker and this happens all the time. I find out that everybody talks, everybody talks, everybody talks. Добрый день, меня зовут Томилина Ирина. Я приехала из города Таганрога, Ростовская область. Меня зовут Татьяна Гаськова, я представляю Центр информационных технологий города Барнаул, Алтайский край. Саркисян Самвел, компания Гендер из Москвы. Меня зовут Авагда Ирина, из Республики Мордовия, город Саратов. Меня зовут Александр Щепанов, генеральный директор компании «Франчайзи IT-сервис Лаунд» из города Сызрань, Самарской области. Меня колесо город Надым, Юмалинск. Меня зовут Александр Иванов, я представляю Крым, Симферополь. С кем или чем ассоциируется программный продукт Камида? Хорошие эмоции, просто удобно. С чем-то полезным в жизни. С какой-то теплотой. Все же, наверное, зарплатные решения. С удобством, простотой и легкостью. С зарплатой, с собой в первую очередь. Если бы у вас была шапка-невидимка, куда бы вы пошли бы в фирме Камин? Посмотреть, как работает линия консультации. Склад, коробочки с программами. В первую очередь партнерский отдел, потом уже отдел продаж. Отдел сопровождения. Отдел продаж. И, наверное, я бы пошла к Жене в школу тренера. Камин не нужна шапка-невидимка, они так все покажут и расскажут. Да, они открыты, тут без нее везде можно походить. Планируете ли вы посетить в дальнейшем партнерские семинары? Конечно. Ну, если наш уважаемый директор Алексей Александрович оплатит семинар, то, конечно, присесть. Конечно. Приятно получать награды. Много интересного. Всегда говорю, что мне нравится семинар Камин. Всегда нравится. Нравится содержательной частью, нравится тем, что приезжают партнеры и, можно сказать, уже не конкуренты, с которыми реально можно поговорить, где-то открыться и посоветовать. Потому что внутренний барьер со своим регионом не дает это сделать. С регионом, с партнерами из других регионов, да. Колоссальная вот зарядка после партнерских семинаров, колоссальный советую абсолютно всем. It started with a whisper.